Здравствуйте, дорогие слушатели, зрители, гости и подписчики моего канала. Я вас от всей души приветствую и желаю вам доброго, хорошего вечера и приятного расслабления. Сегодня, уже по сложившейся традиции, мы с вами продолжим чтение следующего рассказа о Генри. Я прочитаю вам немножечко из его биографии, что тоже есть в этой книге в качестве послесловия. Достаточно интересный автор. Я думаю, стоит знать о нем, о каких-то подробностях его жизни, литературной деятельности. А в следующем ролике мы немножечко изменим направление, тематику и вернемся к нашей уже оговариваемой теме минимализм. И кому интересно, я расскажу вам, как я добилась минимализма в своей косметике, в уходовой и в декоративной. То есть какими средствами я пользуюсь. Будут триггеры, будут движения плавных рук. Будет не статичная картинка, не камин и не мандала, а как в прошлых роликах, да? А мои руки и непосредственно прямое наше с вами и визуальное также общение. Ну а сейчас я приступаю к чтению биографии замечательного английского писателя О. Генри. Устраивайтесь поудобнее, мы начинаем. Напомню вам, что О. Генри является признанным мастером короткого рассказа. Его новеллы необыкновенно занимательны и остроумны. Он умеет сразу завоевать внимание читателя, возбудить интерес и держать в напряжении до самого конца повествования. Каждая новелла о Генри содержит какую-нибудь загадку, и читатель стремится ее разгадать. Но как мы не изощряем наше воображение, разгадка всегда оказывается не такой, как мы ожидали. И однако это не вызывает у нас чувства досады. Напротив, нам доставляет удовольствие убеждаться в изобретательности автора, запас остроумных выдумок которого поистине неистощим. Мастерство О. Генри особого рода. Оно заключается в умении писателя так скомбинировать реальные жизненные явления, что они предстают перед нами в необычном виде. О. Генри как бы играет неожиданностями. Это невольно порождает впечатление, будто у автора нет иной цели, как развлекать читателя литературными трюками. Возникло даже представление, что О. Генри писатель чисто развлекательный, и эта точка зрения имеет своих сторонников как среди читателей, так и критиков. В числе последних встречаются такие, которые считают, что сюжет, внешняя занимательность составляет у О. Генри самоцель. У О. Генри действительно немало новелл, чисто развлекательных, условных по сюжету, но наряду с этим у него много рассказов, в которых при всей их развлекательности содержатся глубокие мысли и верные наблюдения над жизнью. В лучших своих произведениях О. Генри предстает как подлинный реалист и гуманист. Подавляющее большинство рассказов о Генри в сущности посвящено самым обычным жизненным явлениям. Его герои движимы чувством любви, дружбы, стремлением делать добро.
способностью к самопожертвованию, тогда как отрицательные персонажи действуют под влиянием ненависти, злобы, стяжательства, карьеризма. Эксцентрична форма, в которой у Генри проявляются мотивы человеческого поведения. Но сами эти мотивы вполне естественны для социальной среды, изображаемой художником. За необычным у Генри в конце концов скрывается обычный. Писателю свойственен в большинстве его рассказов насмешливый тон. Развитие действий и поведения героя, а иногда и очень серьезные явления в новеллах о Генри предстают в комическом освещении. Но ни занимательность, ни юмор не являются самоцелью для автора. О Генри подмечает смешное в людях, в их поведении, в тех ситуациях, которые складываются в процессе столкновений между его героями. Смех о Генри добродушен, в нем нет грубости. Писатель не смеется над физическими недостатками людей, над их действительными несчастьями. Смех о Генри благороден, ибо в основе юмора писателя лежит глубокая вера в человека, любовь к нему, ненависть ко всему, что уродует жизнь и людей. Немножечко почитали из его биографии, а теперь вернемся к нашим рассказам. И следующий рассказ, который мы будем сегодня читать, называется «Из любви к искусству». Когда любишь искусство, никакие жертвы не тяжелы. Такова предпосылка. Наш рассказ явится выводом из этой предпосылки и вместе с тем ее опровержением. Это будет оригинально и ново с точки зрения логики, а как литературный прием лишь немногим древнее, чем Великая Китайская стена. Джо Лерреби рос среди вековых дубов и плоских равнин Среднего Запада, пылая страстью к изобразительному искусству. В 6 лет он запечатлел на картоне городскую водокачку и одного почтенного обывателя, в большой спешке проходящего мимо. Этот плод творческих усилий был заключен в раму и выставлен в окне аптеки рядом с удивительным початком кукурузы, в котором зерна составляли нечетное количество рядов. Когда же Джо Лерреби исполнилось 20 лет, он, свободно повязав галстук и потуже затянув пояс, отбыл из родного города в Нью-Йорк. Дилия Керузер жила на юге, в окруженном соснами селении, и звуки, которые она умела извлекать из 6 октав фортепианной клавиатуры, порождали столь большие надежды в сердцах ее родственников, что с помощью последних в ее копилке собралось достаточно денег для поездки на север с целью завершения музыкального образования. Как именно она его совершит, ее родственники предугадать не могли. Впрочем, об этом мы и поведем рассказ. Джо и Дилия встретились в студии, где молодые люди, изучающие живопись или музыку, собирались, чтобы потолковать о светотении, Вагнере, музыке, творениях Рембрандта, картинах, обоях, Вальтейфеле, Шопене и Улонге. Джо и Дилия влюбились друг в друга или полюбились друг другу, как вам больше по вкусу.
и, не теряя времени, вступили в брак, ибо, когда любишь искусство, никакие жертвы не тяжелы. Мистер и миссис Лэреби сняли квартирку и стали вести хозяйство. Это была уединенная квартирка, затерявшаяся в каком-то закоулке, подобно самому нижнему ля диез фортепианной клавиатуры. Супруги были счастливы, они принадлежали друг другу, а искусство принадлежало им. И вот мой совет тому, кто молод и богат: продай имение твое и раздай нищим, а еще лучше отдай эти денежки привратнику, чтобы поселиться в такой же квартирке со своей идиллией и своим искусством. Обитатели квартирок, несомненно, подпишутся под моим заявлением, что они самые счастливые люди на свете. Дом, в котором царит счастье, не может быть слишком тесен. Пусть комод, упав ничком, заменит вам бильярд, каминная доска трюмо, письменный стол комнату для гостей, а умывальник пианино. А если все 4 стены вздумают надвинуться на вас, не беда, лишь бы вы со своей идиллией уместились между ними. Ну а уже если нет в вашем доме доброго согласия, тогда пусть он будет велик и просторен, чтобы вы могли войти в него через золотые ворота, повесить шляпу на мыс Гаттерас, платье на мыс Горн и выйти через Лабрадор. Джо обучался живописи у самого великого маэстро. Вы без сомнения слышали это имя. Дерет он за свои уроки крепко, а обучает слегка, что, вероятно, и снискало ему громкую славу мастера эффектных контрастов. Дилия училась музыке у Розенштока. Вы знаете, конечно, какой широкой известностью пользуется этот возмутитель покоя фортепианных клавиш. Джо и Дилия были очень счастливы, пока не прожили всех своих денег. Так оно всегда. Но я не хочу показаться циником. Стоявшая перед ними цель была им совершенно ясна. Джо в самом непродолжительном времени должен был написать такие полотна, ради обладания которыми пожилые джентльмены с тощими бакенбардами и толстыми бумажниками будут лупить друг друга кистенем по голове у него в мастерской. Дилия же должна была познать все тайны музыки, затем присытиться ею и приобрести обыкновение при виде непроданных мест в партере или в ложах лечить внезапную мигрень омарами, уединившись в своих личных апартаментах и отказываясь выйти на эстраду. Но прекраснее всего, на мой взгляд, была сама их жизнь в маленькой квартирке. Горячие увлекательные беседы по возвращении из уроков, уютные обеды вдвоем и легкие необременительные завтраки. Обмен честолюбивыми мечтами, причем каждый грезил не столько своими успехами, сколько успехами другого, взаимная готовность помочь и ободрить, и, да простят мне непритязательность моих вкусов, бутерброды с сыром и маслинами перед отходом ко сну. Однако дни шли, и высоко поднятое знамя искусства бессильно повисло на своем древке. Так оно бывает порой, хотя знаменосец и не виноват. Все из дома и ничего в дом, как говорят грубые, одержимые практицизмом люди. Не стало денег, чтобы оплачивать ценные услуги мистера маэстро и Герра Розенштока, но когда любишь искусство, никакие жертвы не тяжелы. И вот Дилия заявила однажды, что намерена давать уроки музыки,
так как нужно свести концы с концами. День за днем она уходила из дома вербовать учеников и, наконец, однажды вернулась домой к вечеру в очень приподнятом настроении. «Джо, дорогой мой, я получила урок», — торжествующе объявила она. «Не знаешь, такие милые люди. Генерал А.Б. Пинкни с дочкой. У них свой дом на 71-й улице. Роскошный дом, Джо. Поглядел бы ты на их подъезд. Византийский стиль. Так, кажется, ты это называешь. А комнаты? Ах, Джо, я никогда не видала ничего подобного. Я буду давать уроки его дочке Клементине. И представь, я просто привязалась к ней с первого взгляда. Она такая нежная, деликатная и так просто держится. И вся в белом, с головы до пят. Ей 18 лет. Я буду заниматься с ней 3 раза в неделю. Ты только подумай, Джо, урок $5. Это же чудно. Еще 2-3 таких урока, и я возобновлю занятия с Гером Розенштоком. Но, пожалуйста, родной, перестань хмуриться и давай устроим хороший ужин. Тебе легко говорить, Тилли, возразил Джо, вооружаясь столовым ножом и топориком и бросаясь в атаку на банку консервированного горошка. А мне каково? Ты, значит, будешь бегать по урокам и зарабатывать на жизнь, а я беззаботно витать в сферах высокого искусства? Ну уж нет, клянусь остатками Бенвенуто Челлини. Я, вероятно, тоже могу продавать газеты или мастить улицы и приносить в дом $1-другой. Дилия подошла и повисла у него на шее. Джо, любимый мой, ну какой ты глупый, ты не должен бросать живопись. Ты пойми, ведь если бы я оставила музыку, занялась чем-то посторонним, а я сама учусь, когда даю уроки, я же не расстаюсь с моей музыкой. А на $15 в неделю мы будем жить как миллионеры. И думать не смей бросать мистера Маэстро. Ладно, сказал Джо, доставая с полки голубой фарфоровый салатник в форме раковины. Все же мне очень горько, что ты должна бегать по урокам. Нет, это не искусство. Но ты, конечно, настоящее сокровище и молодчина. Когда любишь искусство, никакие жертвы не тяжелы, изрекла Дилия. Маэстро похвалил небо на том этюде, что я писала в парке, сообщил Джо. А Тинкл разрешил мне выставить 2 вещи у него в витрине. Может, кто и купит одну из них, если они попадутся на глаза какому-нибудь подходящему идиоту с деньгами. Непременно купят, нежно проворковала Дилия. А сейчас возблагодарим судьбу за генерала Пинкни и эту телячью грудинку. Всю следующую неделю читал Эреби, рано садилась завтракать. Джо был необычайно увлечен эффектами утреннего освещения в Центральном парке, где он делал зарисовки. И в 7 часов Дилия провожала его, насытив завтраком, нежными заботами, поцелуями и поощрениями. Искусство требовательное, возлюбленное. Джо теперь редко возвращался домой раньше 7 часов вечера. В субботу Дилия, немного бледная и утомленная, но исполненная милой горделивости, торжественно выложила 3 5-долларовые бумажки на маленький столик в маленькой гостиной. «Клементина удручает меня порой», — сказала она, чуть-чуть устала. «Боюсь, что она недостаточно прилежна. Приходится повторять ей одно и то же по нескольку раз. И эти ее белые одеяния стали уже нагонять тоску. Но генерал Пинкни — вот чудесный старик. Жаль, что ты не знаком с ним, Джо. Он иногда заходит к нам во время урока. Он ведь одинокий вдовец и стоит,
теребя свою белую козлиную бородку. «Ну, как 16-е и 32-е?» – спрашивает он всегда. «Идут на лад?» «Ах, Джо, если бы ты видел, какие у них панели в гостиной, а какие мягкие шерстяные портьеры!» Клементина немножко покашливает. Надеюсь, что она крепче, чем кажется с виду. Ты знаешь, я в самом деле очень привязалась к ней. Она такая ласковая и кроткая, и так хорошо воспитана. Брат генерала Пинкни был одно время посланником в Боливии. Но тут Джо, словно какой-нибудь граф Монте-Кристо, извлек из кармана сначала $10, потом 5. Потом еще 2 и еще 1. 4 самые, что ни на есть настоящие банкноты. И положил их рядом с заработком своей жены. Продал акварель с обелиском одному субъекту из Пиории. Преподнес он ошеломляющее известие. «Ты шутишь, Джо?» — сказала Дилли. «Не может быть, чтобы из Пиории». «Да вот, представь себе. Жаль, что ты не видала его, Дилли. Толстый, в шерстяном кашне и с гусиной зубочисткой. Он заметил мой этюд в витрине у Тингла и принял его сначала за изображение ветряной мельницы. Но он славный малый и купил вместо мельницы обелиск и даже заказал мне еще одну картину маслом. Вид на Леконскую товарную станцию. Повезет ее с собой. Ох уж эти мне уроки музыки. Ну ладно, они, конечно, неотделимы от искусства. «Я так рада, что ты занимаешься своим делом», — горячо сказала Дилли. «Тебя ждет успех, дорогой. $33. Мы никогда не жили так богато. У нас будут сегодня устрицы на ужин. И филе миньон с шампиньонами», — добавил Джо. «А ты не знаешь, где вилка для маслин?» В следующую субботу Джо вернулся домой первым. Он положил $18 на столик в гостиной и поспешно смыл с рук что-то черное, по-видимому, толстый слой масляной краски. А через полчаса появилась Идиллия. Кисть ее правой руки, вся обмотанная бинтами, была похожа на какой-то бесформенный узел. «Что случилось, Дилли?» — спросил Джо, целуя жену. Дилли рассмеялась, но как-то не очень весело. Клементине пришла фантазия угостить меня после урока гренками по-валийски, сказала она. Вообще, эта девушка со странностями. В 5 часов вечера гренки по-валийски. Генерал был дома, и посмотрел бы ты, как он ринулся за сковородкой. Можно подумать, что у них нет прислуги. У Клементины, конечно, что-то неладно со здоровьем. Она такая нервная. Плеснула мне на руку растопленным сыром, когда поливала им гренки. Ужас, как больно было. Бедняжка расстроилась до слез. А генерал Пинкни, ты знаешь, старик просто чуть с ума не сошел. Сам помчался вниз в подвал и послал кого-то, кажется, истопника, в аптеку за мазью и бинтами. Сейчас уже не так больно. «А это что у тебя тут?» — спросил Джон, нежно приподнимая ее забинтованную руку и осторожно потягивая за кончики каких-то белых лохмотьев, торчащих из-под бинта. «Это такая мягкая штука, на которую кладут мазь», — сказала Дилли. «Господи, Джо, неужели ты продал еще один этюд?» Она только сейчас заметила на маленьком столике деньги. «Продал ли я этюд? Спроси об этом нашего друга из Пиории. Он забрал сегодня свою товарную станцию и, кажется, склонен заказать мне еще пейзаж в парке и вид на Гудзон. В котором часу стряслось с тобой это несчастье, Дилли?» «Часов в 5 должно быть», — жалобно сказала Дилли. «Утюг, то есть сыр,
сняли с плиты примерно в это время. Ты бы посмотрел на генерала Пинкни, Джо, когда он... «Пойди-ка сюда, Дилли», — сказал Джо. Он опустился на кушетку, притянул к себе жену и обнял ее за плечи. «Чем это ты занималась последние 2 недели?» — спросил он. Дилия храбро посмотрела мужу в глаза, взглядом, исполненным любви и упрямства, и забормотала что-то насчет генерала Пинкни. Потом опустила голову, и правда вылилась наружу в бурном потоке слез. «Я не могла найти уроков», — призналась Дилия, «и не могла допустить, чтобы ты бросил живопись. Тогда я поступила в эту большую прачечную, знаешь, на 24-й улице, гладить рубашки. А правда, я здорово придумала все это насчет генерала Пинкни и Клементины. Как ты считаешь, Джо? И сегодня, когда одна девушка в прачечной обожгла мне руку утюгом, я всю дорогу домой сочиняла эту историю с гренками. Ты не сердишься, Джо? Ведь если бы я не устроилась на работу, ты бы, может быть, не продал своих этюдов этому господину из Пиории. Он, между прочим, не из Пиории, с расстановкой проговорил Джо. Но это уж не важно, откуда он. Ты такой молодчина, Джо. И скажи, пожалуйста, нет, поцелуй меня сначала. Скажи, пожалуйста, как это ты догадался, что я не даю уроков? Я не догадывался до последней минуты, сказал Джо. И теперь бы не догадался. Но сегодня я послал из котельной наверх в прачечную лигнин и мазь для какой-то девушки, которой обожгли руку утюгом. Я уже 2 недели как топлю котел в этой прачечной. Так значит, ты не мой покупатель из Пиории, так же, как и твой генерал Пинкни, всего лишь произведение искусства, которое, кстати, не имеет ничего общего ни с живописью, ни с музыкой. Оба рассмеялись, и Джо начал. Когда любишь искусство, никакие жертвы... Но Дилия не дала мужу договориться, зажав ему рот рукой. «Нет», — сказала она, — «просто, когда любишь». Ну вот, рассказ окончен, и видео тоже подходит к концу. Мы скоро с вами снова услышимся, увидимся. Я очень вам благодарна за ваши просмотры, за то, что вы со мной. И я надеюсь, вам здесь, на этом канале, комфортно, иногда весело и тепло на душе становится. Я вам всем желаю спокойной ночи и до скорой встречи. Всем пока.